И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Лиза, и сегодня мы будем снимать видосики. Ладно, а мы начинаем. Так, приветики, так, ты где? Здравствуйте. Так, я жду своего друга, подружку, питомца, короче. Цветочек, ты где? Нас тут, боже мой, нас тут снимают. Да, уже бегу. Снимает? Я тутенький, как тут. Да. А что ты там делала? Да хочу то и делала, лежала просто. Слушай, давай сегодня пойдем в магазин, то у тебя мало игрушек. Ну да, вот мне всего лишь, немножко заколочек и всего лишь одна игрушка. Ну да. Так что сегодня мы с тобой пойдем в магазин игрушек. Ура, ура, магазин игрушек! Ну да, давай собираться и пошли в магазин игрушек. Давай. Угу. Они пришли в магазин. Вот, выбирай игрушки, только те, которые... Можешь брать какие хочешь. А я пока тут посижу. Да. Ты пока выбирай, а я тут буду сидеть. Или вот тут буду сидеть. Хорошо, а я тогда пойду и выбирать игрушки. Ага. Хорошо. Иди. Хорошо. Ух ты, хочу вот этого. Такой милый. Так. Ой, хочу, даже не знаю. Ух ты, M&M'сики. Ух ты, какие прикольненькие. Я хочу вот эту коровку и вот эту. Ой, я тележечку забыла взять. Вот. Так. Сюда. Вот сюда. И вот этого. Угу. Так, какого же мне еще взять? Возьму, наверное, касатку, вот эту вот. И тоже сюда. Блин, не влезает. Все, блин. Ладно, касатку я не хочу. Блин, капец. Ладно, сейчас все уберу. Фух, убралась. Так, кого же мне еще можно взять? Ой, солнышко, какое милое. Так, еще хочу вот этого смешного. И вот этого беленького человечка. И, наверное, вот это холодильничек. Все, вот сверху. Я все. Хорошо. Иди сюда. Иду. Ай. Вот что я хочу. Ладно, сейчас оплатим и купим. Ладно. Они оплачивают. Фух, оплатили и все купили. Ну да, теперь я могу играть. Да, хорошо, вот твоя еще корзиночка для игрушек твоя. Давай открываем. Ладно, сейчас. Фух, открылась. Ура, теперь можно играть. Возьму вот такую бабочку себе на хвостик. Так, хочу на хвостик. Опа. Все, теперь у меня на хвостике. Посмотрите. И попку посмотрите. Попка. Ладно, а ты какую хочешь? А я, наверное, возьму такую серебряную себе на волосы. Так. Вот. И себе вот сюда приколю. Угу. Откуда ушла? Да никуда. Фу, хорошо, что нам разрешили тележечку с собой взять.
Ну да, теперь у нас есть тележка. Давай на полочку расставляй игрушки, какие ты хочешь играть. Ух ты, я вот такую собачку взяла. Солнышко. Ой, солнышко. Вот такую козявочку, коровочку. Коровку вот такую взяла. Белочку мою любимую. Вот она. Вот белочка. А еще вот такого червячка миленького. Вот такого маленького. Вот такого, блин. Вот такой милый. Вот такой аж погладить хочется. Вот аж вот так вот погладить. Ладно, его возьму. О, и сюда я положу. Ладно, закрываю. Нет, не надо закрывать, не надо. Ай, ладно, фиг. Ладно, значит, на полочку поставлю сейчас все. И спать будем ложиться. Ладно, я пошла спать. И за полочку сниму, чтобы ее не поломать. Ну, я тоже сниму. Хорошо, что мы сегодня с тобой вот так вот хорошо сделали. Это моя жизнь, такая тайная. Это моя жизнь. И ладно, все. Я уже с ног валюсь. Так что пошли спать. Я уже в кровати. Иду! Ну а тем, кто понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Пока-пока! Если вы не подпишетесь, я вас вот так вот сделаю. А если подпишетесь, то вот. Ладно, бабушка, хватит. Ладно. Ну ладно, до свидания и всем пока-пока. Я вас люблю. Ну где ты там уже? Да иду.